साधनानि नित्यानित्य वस्तु विवेक इहा मूत्रार्थ फलभोग विराग विराग समाधि षट्क संपत्ति मुमुक्षुत्वानि एकस्तो अविस्मयते साधनानि अविस्मय साधनानि сколько есть, знаете, साधनानि यथा अविस्मरणीय अधिकारी राम गवारेल साधन चतुष्टय संपन्न знаете, где अधिकारी गवारेल राम गवारेल साधन चतुष्टय संपन्न मीन्स у кого есть 4 साधन, это сейчас это объясняет. Какой это 4 साधन? साधन चतुष्टय संपन्न уже получили? Или забыли? В другой стороне, где अधिकारी साधन चतुष्टय संपन्न प्रमाता не получили? अधिकारी तू это अधिकारी तू есть все объясняет, сейчас это объясняет, уже объясняли, это объяснял, сейчас это साधन चतुष्टय संपन्न साधन चतुष्टय में 4 साधन, понятно? तो साधनानि значит 4 साधन, तो 4 साधन которые номер 1 говорю, नित्यानित्य वस्तु विवेक, это 1, नित्यानित्य वस्तु विवेक, это 1, तारोई इहा मूत्रार्थ फलभोग विराग तमना पेशन तारोई इहा मूत्रार्थ फलभोग विराग तृती समाधि षट्क संपत्ति ऐसा तृती चिदवर्ती मुमुक्षुत्तम последний получили? Сейчас каждый साधन объясняет. Сейчас пойдем первый साधन नित्यानित्य वस्तु विवेक. तो नित्य значит слова. Как? Весной. А अनित्य. Да. То नित्य वस्तु, которые बेशी नित्य, которые बेशी непостоянно. Это विवेक, отличение. Отличение это два вещи. Нитто васту и нитто васту. Это нитто васту विवेक. Потом объясняет. Нитто васту только Бог. Ишвара нитья или Брахма нитья. И остальное, то, что есть в мир, это анитья. То नित्यानित्य वस्तु विवेक. Короткий поняли, потом это книги объясняют. Короткий, что понимать.
Второй. Иха мутракто фалабога вираго. Ихо, знаете, ихо. Буэтой мир. Буэтой мир – это ихо. А ромутро – тот мир. Ромутро, когда говорит тот мир, как знаете. После смерти какой мир? Это амутро. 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 Короткий о. Амутро. Ому, слова ому. Ошел ому. Ому, омуни. Амутро means тот мир. Амутро means тот мир, значит, после смерти какой мир? Это амутро. Ихо амутро. Этот мир и другой мир. Я мутро, потом что говорили? Мутро. Мутрартхо фало. Орто то значит для. Для в этом мире. То, что получить через работа. Или в другой мире, делая какой работа в другой мире, что результат получите. Результат работа. Я мутрарто фало. Бого. Насладивать. Насладнение, плод, работа в этом мире или в другой мире. Оттаво вираго. Вираго это отречение. Отречение, наслаждение, плод, работа в этом мире и в другой мире. Понятно? Еще раз повторите. Отречение, наслаждение, плод работы в другом мире. Это касается работы. Мы работаем для результата получить. В этом месте работаем, деньги получаю сыновей, получаю дома. Это работаю, мы работаем для этот мир. А делаю добродетель. Хорошо работа, тобі ходить рай. Это амутро фалабхога. Там радости получают в другом мире. Это радости, этот мир и другой мире, это отречение. Если можешь отречить, тогда это второй садхана. Второй садхана это ихо мутрартхо. Фалабхога вираго. Для это артуми для в этом мире или для другой мире результат работа и наслаждение. Это от того отречения. Это второй садхана. Третий сам ади сатка сампатти. Само ади, самади. Само ади, само знаете? Само ади сатка сампатти. Сатка means шест сакровищи. Сампатти значит сакровищи. Внутренние сакровищи. Ваши внутренние сакровищи есть шест. Это шесть какой, знаете? Потом получите само один, второй домо, третий упороти, четвертый титикша, пятый самадхана, шестой шрадха. Это шесть сокровищ внутренний. Это самади, само и так далее. Шесть сокровищ. Самади, сатка сампатти. Это третий практика. А можно перевести с вами на русский 6 сокровищ? Можно сказать?
Переводит, потом получите. Потом это говорит, потом каждый дает. Это и чидварти мумукшуттам. Сампатти это... Сампатти говорят сокровище. А шаткам is шестой. Место шестка. По-русски так is. Да. Шестерка. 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 То шатка так. Шестерка сокровище. Шатка сампатти. А мумукшуттам, знаете, муктум ичча. Желание получить духовные освобождения. Освобождение. Это мумукшуттам. Желание для освобождения. Это мумукшуттам. То 4 получили. Садхана чатуштая. 4 коробки получили. А это книги объясняет. Хорошо. То сейчас читаем.